Садик тоже чихает. Чего ебать, я не могу. Бесшумные игры собак. С Этикой уже погуляли. Сейчас я пойду с тапочкой. Кабаны. Кабаньеру. Тайф, пойдем? Ой, господи. Реально так без звука. Обычно там, знаете, типа там какой-нибудь звук издают. Будь здоров. Мне такое ощущение, что когда они играют, видимо, когда Садика задевают усы, Файф начинает чихать. Боже, посмотрите, какой Сэдди большой стал. Недавно пересматривала самое первое видео, когда Садик был маленький. Боже мой, посмотрите, просто еще раз пересмотрите эти видео, чтобы сравнить, насколько Сэдди у нас вырос. Тафь, ну ладно, пойдем уже гулять. Оставляй эту сосиску мелкую. А этот задирается, задира, вот задира. Садик тоже чихает. Чего ебать, я не могу. Здесь? Да хватит чихать, Манюня. Ай, ты посмотрите на них. Ну, это же просто хочется... Мамочки. Не бойтесь, это все нормально. Тапочка, это не значит, что Тапочка его хочет укусить или, не знаю, пришпандорить. У меня, кстати, пакетики. Осталось 3 пакета. Мы уложимся с тобой, Тафонька. Надо в магазин будет зайти. Пойдем, мой хороший. Все, а ты остаешься тут. Манюнь тут. Ага, главное тапки убрать, а то, я знаю, будешь манюнить с моими тапками во рту. Недавно надеваю тапки, а они просто, знаете, как будто их из стирки достала. Они такие мокрые были. Обмусолил все, облизал. Да? Ой, что башка так болит. То есть мне так лень. Ну, пойдем.